Всем привет! Сегодня посмотрим такую игру, как Super Birds. Всем она знакома. В принципе, игра неплохая, ничего тут сложного нема. Суть игры: вы купляете птицу, она несет вам яйца, вы эти яйца продаете за серебро, а серебро уже меняете на деньги. Птиц как куплять, так и продавать можно. Есть ежедневные бонусы, серфинг. Так. Заходите на склад, собираете, получается, яйца, потом их продаете. Сейчас я вам покажу, что игра платит, что не лохотрон. Заказать выплату. Payer. Вот мои выплаты. То есть проект платит. Заходим на Payer. Еще в этой игре за каждого приглашенного вами человека вам дается 250 серебра на баланс. Так, 140. Заказать выплату. Такая обычная игра, ничего сложного тут нет. Можно начать без вложений. Вот, видите? То есть игра платит. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь. Всем пока!